сегодня мы не пошли в школу? И почему Баку называется город ветров? Вчера министерство издало указ, что школьники 17-18 января не будут ходить в школу, потому что сегодня обещали, что ветер будет 36 метров в секунду. И поэтому мы сегодня не пошли в школу и завтра тоже не пойдем. Сейчас мы вам расскажем факты о ветрах и почему Баку называется город ветров. По одной из версий, название города Баку произошло от слов Бади Куба, что в переводе означает город ветров. Ветров. Город ветров. 15 июня отмечается День ветров. Главный бакинский ветер называется Хазри, что означает северный, и Гилавар, что означает южный. Самое ветреное место в мире — бухта Содружества в Антарктиде. Там ветер дует со скоростью 66 метров в секунду. А порой достигает 89 метров в секунду. Самые сильные ветры в Солнечной системе дуют на планете Нептун. Максимальная скорость ветра на планете Нептун достигает максимально до 611 метров в секунду. Хорошо, что мы не живем на Нептуне. По сравнению с ним у нас сейчас прекрасная погода. Так что оставайтесь с нами и радуйтесь жизнью. Пока-пока! Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Пока-пока!